Greetings from Russia. I'm a native Russian speaker. Yes, I'm the happy owner of a strong Russian accent. Guilty, Your Honor. Why cannot Russians quickly get rid of their accent? Let me read a short text in Russian, and you will understand everything. Семён до сих пор помнит тот день. Погода была солнечная, и Семён решил поковырять в носу, но немного промахнулся и стал тыкать пальцем себе в ухо. Вдруг что-то скрипнуло у него под ногами. Семён посмотрел вниз и увидел какое-то насекомое. Приглядевшись, он понял, что это жужелица. Парень взял несчастную букашку в руки, внимательно посмотрел на нее, тщательно отряхнул от прилипшей грязи и понял, что это бред сумасшедшего. Пора принимать таблетки. Is it beautiful, rude or funny? You decide. In any case, Russians experience about the same feeling when foreigners try to speak Russian. For example, the American version of the Russian language, the same text. Семён до сих пор помнит тот день. Погода была солнечная. И Семён решил поковырять в носу, но немного промахнулся и стал тыкать пальцем себе в ухо. Вдруг что-то скрипнуло у него под ногами. Семён посмотрел вниз и увидел какое-то насекомое. Приглядевшись, он понял, что это жужелица. Парень взял несчастную букашку в руки, внимательно посмотрел на нее, тщательно отряхнул от прилипшей грязи и понял, что это бред сумасшедшего. Пора принимать таблетки. In short, the Russian sounds to foreigners as bizarre as any foreign language sounds to Russian. Because our languages have different phonetic systems. In any event, subscribe to my channel and show this video to your friends who like the sound of the Russian language. From Russia with love.